Интересно, что это бы значило. Радуга. Лежит. Интересно. Видите? Что-то новое. Странное явление природы. Вот такое бывает еще. Да. Здравствуйте, подписчики, гости канала. Может, кто объяснит, что это такое? Вышли мы заснять. Что это такое? 3-4 цветное. И розовое, и голубое, белое, красное. Не поймем. Объясните, пожалуйста. Хлеб вчера убрали возле нас. Сегодня едем на охоту. Так что смотрим, что у нас песик покажет, какую работу. Ну, спасибо, что смотрели. Заранее благодарю, кто написал, что это такое. Всем пока-пока. Здоровья всем.